Почему в Колпино нет вокзала? В следующем году нашей железнодорожной станции исполнится 170 лет, но за все это время жители Колпино так и не получили полноценного здания железнодорожного вокзала, а ведь он мог быть в нашем городе, и это не байка, это реальная история. Но почему так получилось? Давайте попробуем разобраться. 9 мая 1847 года по старому стилю в Колпино пришел первый поезд. Участок Санкт-Петербург-Колпино носил название «Опытного пути» и стал самым первым сданным в эксплуатацию отрезком дороги. В том же году был открыт наш первый пассажирский дом. К сожалению, его изображение не сохранилось, но описания того времени говорят о красивом строении с широкой площадкой, окруженным несколькими другими зданиями, деревянными и каменными. В здании имелся общий зал, отдельное помещение для дам и кассы. Вокзал перестраивался в начале 1890-х годов и был вновь открыт 1 сентября 1893 года. Центральную часть здания украшала деревянная резьба, что делало его похожим на дачные дома того времени. Появились пристройки, в которых разместились залы ожидания разных классов, кабинет начальника станции, одно из помещений занимал телеграф. Но назвать данное строение вокзалом нельзя, ведь Колпинская относилась к станциям 4 класса. Вся железная дорога между Москвой и Петербургом была разделена на участки между станциями 1, 2, 3 и 4 классов. Они отличались набором сопутствующих построек, архитектурой вокзалов и функцией в обеспечении движения поездов. На станциях, в соответствии с их классом, строились вокзалы для 1 и 2 классов из кирпича, а 3 и 4 – деревянные строения сбоку от путей. Соответственно, в современном понимании наша станция была хорошо оснащенной платформой с деревянными постройками и каменными технологическими предстанционными строениями, например, для заправки паровозов водой. В годы Великой Отечественной войны немцы до основания разбомбили Колпинский вокзал. Так, впрочем, они поступали со всеми вокзалами в городах, которые штурмовали фашистские войска, но в город так и не пробрались. Кстати, если на станции Лихославль вы выйдете на платформу, то перенесетесь в довоенное Колпино. Рядом с платформой стоит деревянное здание дорожной поликлиники, построенное в конце 19 века по тому же проекту, что и вокзал в Колпино, сгоревший в войну. И вот, после войны у нашего города появился отличный шанс получить полноценное здание вокзала. Схема застройки послевоенного Колпино разрабатывалась в Ленинии проекте. Проект вокзального ансамбля был создан в мастерской архитектора Михаила Климентова в 1949 году. Этому замечательному архитектору мы во многом обязаны красотой нашего города. В частности, именно он автор дома со шпилем, который стал одним из символов Колпино. Именно им создан ансамбль при Вокзальной площади в духе так называемого сталинского ампира. Но Сталин умер в 1953 году, и к власти пришел Хрущев. Вместе с ним пришла программа массового строительства жилья и, как следствие, борьба с архитектурными излишествами. Создание целого ряда спроектированных Михаилом Климентовым жилых домов Колпино, а также в Ленинграде и других городах, успели завершить, но проекту Колпинского вокзала так и не суждено было воплотиться в жизнь. И очень жаль, поскольку задуманный Климентовым ансамбль жилых кварталов и вокзалов Колпино мог бы превзойти по гармоничности и красоте привокзальный ансамбль в соседнем Пушкине. А ведь Пушкин и Павловск гораздо меньшие по населению города, чем Колпино, и по сей день обладают красивыми и удобными вокзалами. Ну а вместо задуманного вокзала построили, да и то не сразу, деревянный вокзальчик, обогреваемый круглыми печами. К началу 90-х годов появились два каменных здания со стороны площади с кассами и с противоположной восточной стороны с кассами, залом ожидания и туалетом. Ну а уже совсем недавно платформа была перестроена по типу остальных станций, находящихся в черте Петербурга, и оснащена система учета и контроля оплаты проезда, которая, по правде говоря, не является такой уж большой помехой для настоящих зайцев. Так наша станция и осталась со времен Николаевской железной дороги всего лишь станцией 4 класса. Будет ли когда-нибудь у нас полноценный вокзал? В ближайшее время навряд ли. Спасибо за просмотр. Если понравилось, ставьте большой палец вверх, подписывайтесь на Ижорский телевизор.